Знакомая картина? Тем, кому знакомо и кто устал от этого, советую заглянуть в описание к этому ролику. Ну а далее я поясню в этом видео суть проблемы для тех, кто не понял или считает, что и вовсе нет здесь никакой проблемы. Итак, для начала, о чем вообще речь? Речь пойдет о так называемом бесконечном скроллинге. Моднявое веяние из хипстерских бложиков и социальных сеточек пришло в YouTube. Пришло довольно давно, надо сказать. И первая проблема тут как тут. Нельзя вернуть постраничный просмотр. Такой опции в настройках YouTube просто нет. Проблема вторая. По сути, это даже и не бесконечный скроллинг. Суть такого скроллинга сводится к тому, что ты просто листаешь вниз ленту, и она как бы и не кончается. В YouTube же эта функция впихнутая не только в ленту подписок, но еще и в список историй просмотренного, в список видеоплейлистов, в список загруженных видео на канале и даже на странице списка плейлистов, ежели у пользователя плейлистов слишком много. Конечно же, скроллинг условно назван бесконечным. У любого пользователя есть конечное число роликов, и в конце концов можно упереться в край. Но у YouTube особое мнение насчет этого края. Например, на странице ленты подписок лента обрывается где-то на 5-м дне. То есть, если у вас не очень много подписок, да еще и выпуски у них бывают редко, то бесконечный скролл закончится примерно на 3-й или 5-й странице. Проблема третья. Это даже не скролл, то есть он работает единожды в первый раз, а затем тишина. Приходится тыкать кнопочку подгрузки ручками. Почему? Понятия не имею. Разработчики почему-то решили, что в ответе сервера кнопочка должна быть без класса, отвечающего за подгрузку в момент скроллинга. То ли баг, то ли фича, фиг его разберет. У разработчиков YouTube полно косяков, которые можно трактовать двояко. Но это точно не проблема браузера, потому что именно такой ответ приходит с сервера, кнопочка каждый раз присылается без этого класса. Четвертая проблема. Нельзя кликать по видео и открывать его в том же окне, иначе после перехода назад придется начинать листать с самого начала. В социальных сеточках для таких целей делают встраивание для проигрывателей, чтобы можно было смотреть видосики прямо в ленте, либо специальный поп-ап на той же странице, чтобы посмотреть картинки, послушать музыку или еще что-нибудь. Но это же YouTube, какое нафиг встраивание? Смотри видео на отдельной странице. Вот и получается очередная несуразица с бесконечным скроллингом, смысл которого размывается все больше. На каналах можно отсортировать порядок наоборот, но это все равно не решит проблемы. Например, я не помню, как называется видео и не могу пользоваться поиском. И мне надо найти его где-то в середине, и искать его приходится по превьюшке. Ведь улетные разработчики в Гугле сочли правильным очередное новомодное веяние выдавать вместо реальной даты слова типа «1 год назад», «2 года назад», «3 месяца назад» и тому подобное. И эту функцию тоже не изменить, и округления у этой функции ого-го какие. Либо по неделям, либо по месяцам, либо по годам. Точнее, религия, видимо, не позволяет. Ну, в общем, суть ясна, отвлекся. Двигаемся дальше. Пятая проблема. Если видосов очень много, страница растягивается и начинает тормозить, а на слабых машинах и вовсе крэшится. Тут и пояснять нечего, все ясно. Действительно, огромная веб-страница с кучей картинок и малюсеньких скриптов на ней, ясное дело, будет тормозить и крэшиться. Шестая проблема. Опять же, если много видосов, скролл-бар становится непригоден к использованию. Я лично им не пользуюсь, но знаю людей, которые им пользуются. И при огроменной странице точное позиционирование скролл-баром становится очень затруднительно. И вот что странно, ведь вот он, пейдж-бар. На странице поиска, на странице ваших видео, если смотреть через видеоменеджер. Почему именно такое разделение, вообще не ясно. Ну, на странице видеоменеджера понятно. Было бы крайне неудобно самому автору каждый раз перелистывать собственные видео. С поиском же я немного не вдуплил. Почему там нет скроллинга? Там он был бы хотя бы немного уместен. В общем, если вы прониклись такой же ненавистью, как и у меня, к этому бесконечному скроллингу, то перейдем к разбору функции моего расширения. Все довольно просто. Поставили расширение, и оно работает. Никаких настроек не предусмотрено.
Какие-то улучшения я, возможно, напишу попозже, но уж точно не буду этим заниматься, пока расширение не особо популярно. Итак, что же оно умеет? Появляется вот такой пейдж-бар сверху и снизу от контента. По клику начинают загружаться странички. К сожалению, эту дико тупую секвенцию загрузки никак нельзя пропустить. То есть нельзя напрямую обратиться к нужной странице. Так уж бездумно устроен ответ Аякса, что ссылку на новую порцию ты получаешь только с предыдущим запросом. И приходится проходить все запросы от начала, чтобы добраться до нужной страницы. Но раз загрузив это дело, можно потом быстро листать страницы. Конечно, пока вы не перейдете куда-нибудь еще. Кстати, расширение пишет историю, и можно смело ходить взад-вперед как по страницам, так и перейдя на видео, а потом вернувшись обратно. Правда, секвенцию загрузки придется снова перетерпеть. Ну, хотя бы на нужную страницу вернешься. В окошке можно ввести или проскроллить колесиком до нужной страницы и перейти сразу куда-то дальше, чем отображает пейдж-бар. Если число слишком большое, расширение сообщит, что максимальное число страниц такое-то, и не даст перейти дальше. Пейдж-бар появится везде, где присутствует кнопочка «Показать еще». Ну или как она там по-русски называется, у меня английский интерфейс. Есть, правда, некоторые косяки, которые я, опять же повторюсь, ленюсь исправлять ради небольшого числа пользователей расширения. Они не критичны, но надо иметь в виду, что, во-первых, на страницах истории просмотров дальше первой блоки с роликами все слиплись. Во-вторых, кнопки сортировки и прочих фильтров, которые висят сверху, остаются на первой странице, на последующих страницах они отсутствуют. В принципе, это все косяки, которые я сознательно оставил и не стал доделывать. Меня вполне устраивает и так. В общем, наслаждайтесь. Всего вам доброго.